Ислама, который давно уже стал легендой авторской афганской песни. И, конечно же, я не представить себе не мог, что когда-нибудь этот человек будет меня вот так вот представлять на сцене, с ним вместе стоять. Но ничего случайного в жизни не бывает. В 91 году я сильно попал в группу «Голубые береты». И буквально сразу же меня пригласили участвовать в программе «Когда поют солдаты». Правда, на тот момент она называлась уже несколько по-другому. Тем не менее, была еще достаточно популярная, популярна настолько, что, ну, скажем так, мне, молоденькому пареньку, было очень так волнительно там выступать. Передача проходила накануне 9 мая, естественно, была посвящена празднику Победы. И там я пел песню, которую просто не мог не написать, хотя песен о войне написано великое множество и написано людьми, которые непосредственно через это прошли. И, казалось бы, для чего и зачем дополнять что-то к этой теме нотами, музыкой, стихами. Но вот мой дед в 42-м году погиб под Великим Новгородом. И отдавая хотя бы таким образом дань памяти, я пытался написать песню, которую тогда и исполнил. А потом прошло время, и вот буквально 3 года назад мы с моим отцом нашли место уже пересохранения нашего деда. Так получилось, не у нас одних, в нашей огромной стране до сих пор люди ищут своих родственников. И нам, если можно так выразиться, очень здорово, очень повезло, потому что огромное захоронение в Мясном Бару, на тот момент останки около 5000 наших воинов, а всего какая-то сотня другая, в том числе наш дед, были опознаны. И вот когда я остаюсь на сцене с гитарой один, я эту песню стараюсь сегодня петь всегда, посвящая не только, конечно же, своему деду, а всем тем, благодаря которым мы, собственно, ходим по этой земле. Я не видел деда своего. Я не видел никогда деда своего, а ему и 20 не было. Молодость его теплая земля забрала. Эти дни уже давно стали далеки, но рыдают раз в году старики. Опускай глаза свои, посмотри на стариков, посмотри. Искалечены их души и тела войной, болью мечены сердца весной. Все герои от и до, мертвые, живые, без звезды и со звездой. Над могилкою стоит ветерок хмельной, майский вечер оглушен тишиной. Время назовет имена ушедших в поход. Неподъемен груз долгов держится на нем, нам подаренная жизнь подвига. Голос скорби в крике не сорвись, помолись на павшими, помолись. Искалечены их души и тела войной, болью мечены сердца весной. Все герои от и до, мертвые, живые, без звезды и со звездой.